Добрый вечер, дорогие мои зрители! Сегодня я хочу поделиться с вами, что можно сделать в случае, если у вас внезапно поднялась температура и вам нужно ее срочно понизить. Конечно, без сомнения, можно выпить какую-либо таблетку от понижения температуры, но я хочу вас познакомить с более легким способом, который можно применить в домашних условиях. Возьмем по 5 бутонов гвоздики. Вот. Добавим сюда стакан воды. Добавим сюда 4 зубчика чеснока. И также добавим сюда стакан красного вина. После этого мы все соединяем. По желанию вы можете добавить сюда столовую ложку сахара. Ставим все это вариться на огонь. Увариваем до половины. И горячим выпиваем. Ложимся под одеяло, кладем грелочку и лечим.